Хочу сказать, но это мое личное мнение. У нас в городе много людей, которые еще не поняли, что Украина – это их земля, это их родина, их страна. Их много. Мы хотим жить в Украине, на своей земле, любить свою землю, радоваться гербам, флагам, вот, носить и гордиться этим. Понимаете? Но так как сепаратистов много, их много. Поэтому они будут еще гадить. Просто они здесь еще не стреляют. Тут вот в Харькове постреляли, в Полтаве там что-то тоже взрывали. Ну, здесь, видимо, побаиваются открыто. Ну, и гадят, ну, вот таким образом. Люди возмущены. Ну, вот и все. Слава Украине. Что-то у нас в Краматорске властью и не пахнет. Те, кто сплюндровал нам вот этот герб наш, наш символ, который вот красили мы все, их не видят, потому что когда ребята рисовали вот там желто блакытный на этом, их сразу увидели в камеры, а когда герб разрисовывали, никто не видит. Ребят сразу взяли и они до утра просидели в этом в городделе, в милиции и завели на них дело и сказали, что если что, вы есть на камерах, а вот этих, кто испортил нам э, наш герб. Никого нет на камерах. Куда камеры делись? Это сделали кто? Сепаратисты в основном. Те или коммунисты, которые противники, в принципе, теперь власти новой. И, в принципе, нам и, и мы, которые представители патриотической настроенной люди, которые тут пытаются что-то изменить в этой стране. Ну, многие, конечно, противники, которые... Тихоря, то и плакаты портят, и знамя рвут, и все остальное. Ну и статья, в принципе, о сепаратизме, но почему-то милиция людей жалеет этих. Ну, мне очень обидно, понимаете, я принимала участие, рисовала этот герб, понимаете. И мне было очень обидно, что какая-то мразь, извините, испортила символ Украины. Она недостойна жить на Украине. Не нравится вперед, вот туда на Россию. Или ДНР.